when you get what you want. Привет, ребята! Сегодня мы будем открывать такой классный набор Слайми Эрик. Открываем. Да, этот набор Эрик открывает первый раз, и мы попробуем, что у нас получится, да? Да. Покажи, пожалуйста, что у нас в наборе есть. Вот Расскажи. что у нас есть. Экструкция, клей, палочки, краска, активатор. Стаканчик для измерения, да, емкости жидкости, которую мы будем наливать. И Да. маленькие контейнеры, я так думаю, Да. да? Да. Ну что, приступим? Да. Что, ребята, там в наборе два способа. Можно использовать активатор с обычной водой или клей и также тоже с обычной водой. И мы сейчас делаем оба и посмотрим, что получится. Да, ребята, в общем, здесь в этом наборе два способа, как сделать слайм. Один можно делать активатор, смешать с водой и добавить туда краску по желанию. А второй вместо активатора добавить вот этот вот специальный клей и тоже смешать его с водой и с краской. Ребята, И опять же посмотрим, что получится. Ребята, кстати, это не белый клей, это желтый клей. Вот. Вот. Желтый клей. Он, наверное, какой-то специальный, да? Выливай его. Хорошо, выливай. Сейчас посмотрим, что у нас получится. Ну что, ребята, теперь будем добавлять обычную воду. Ну что, поехали. Поехали. Она тепленькая у нас, эта водичка. Значит, на 40 грамм клея мы добавляем 80 грамм воды. Да. Добавили. Теперь размешаем это все и добавим синей краски. Размешиваем. Кузов совсем густой, ребята. Ну что, Ложись. поехали теперь к другому ингредиенту. Поехали к другому ингредиенту. Окунай, окунай туда. Как оно будет? Так, надо быстренько мешать. Надо быстренько мешать. Так. Сейчас мы отложим этот слайм на 30 минут. А когда будет 30 минут, мы посмотрим, что получится. А мы сейчас будем приступать к другому слайму. Ну что, поехали? Поехали, да. В общем, этот слайм надо отставить на 30 минут. Посмотрим, что получится из этого варианта. А мы сейчас будем делать второй вариант. На второй вариант нам нужно 2 раза по 50 миллилитров воды перемешать ложечкой и добавить наш активатор. Где у нас активатор? Вот он. Вот он, да? Ну, давайте попробуем, что получится из этого у нас. Давай. Ну что, первая вода. Да, нам надо 2 раза по 50. Сейчас я тебе отмерю. Ну что, ребята, теперь обычную воду наливаем. Потому что уже другой слайм делаем. Так. Так, налили 100 миллилитров водички. Добавляем краску. В этот раз Эрик захотел сделать красного цвета, да? Да. Да, добавляем красную краску. Какой красивый цвет получается, да? Да. Используем активатор. Полностью бери и высыпай туда. Бери полностью этот стаканчик и прям туда высыпай. Так, и теперь размешивай ложечкой. Так, интересно, какой же слайм будет лучше? Пока что в комментариях вы можете написать, красный или синий. Как вы думаете, какой слайм у нас получится Я лучше? думаю, синий. Ты думаешь синий? Мне кажется, синий это больше похож на какую-то слизь, а не на слайм, потому что все-таки... красный? А красный там активатор, возможно, он будет и густым,
Надо сейчас посмотреть. Ну вот, мы смешали и второй, красненький, но оказывается, что здесь это не два разных слайма, мы просто неправильно поняли. Это сейчас надо это было сделать один, потом вот это вот второй, и потом через полчаса это все надо смешать. И тогда посмотрим, что у нас получится. Хорошо? Да. Хорошо. Оставляем на полчаса и посмотрим, что у нас получится. Да, ребята, выливаем. Вау. Так, ложечкой, деревянной палочкой все туда смешай сейчас хорошенечко. О, уже похоже, как будто бы что-то загущается, да? Ребята, смотрите. Ух ты! Интересно, какого цвета все-таки получится наш слайм? Синего или красного, да? Да. Интересно, давай будем мешать. Давай будем мешать и посмотрим, какого же цвета. Видите, слайм почти получился. Какого же все-таки он у нас цвета? Ну, синий я вижу, что purple, а красный сейчас посмотрим. А красный нет, красный осталась только жидкость, которую, мне кажется, что надо ее вылить, да? Да, Давай выльем красную жидкость и посмотрим, что у нас получилось со слаймом. да. А, я плыву. Давай. О, он у нас загущается. Да, загущается, ребята. Такой становится слизкий, это как слизь больше. Но он совсем не липнет к рукам, поэтому его можно спокойненько мисюкать, да? Да. Ребята, смотрите, что еще у нас есть тут на Ну, Эрику очень понравилась пипетка. Он сказал, что он будет использовать ее для своих дальнейших всяких опытов в школе. Да. Они часто делают всякие химические опыты, и Эрик хочет использовать. Вот, а слайм становится все гуще, гуще и гуще. Посмотрим, что же из этого выйдет. Смотрите, чем больше мы его мешаем, тем больше он растворяется в воде. Он становится немножко липким, вот таким вот. Вот. И он, это больше похоже на слизь пока что. Но мы будем еще мешать и посмотрим, возможно, он станет как слайм, и будет надуваться и кликать. Сейчас мы еще будем экспериментировать. Но цвет у нас получился фиолетовый. Так как мы изначально не поняли, как делать слайм, здесь все написано на английском, и я не очень внимательно прочитала, потому что мы очень спешили, Эрик спешил, вот, то я подумала, что это два способа, оказывается, это один способ. Изначально надо приготовить смесь с клеем, потом смесь с активатором, смешать две эти смеси. И мы сделали одну смесь синюю, одну смесь красную. А сейчас, после того, как смешали две смеси, у нас получился вот такой фиолетовая слизь, да? Да. Как мы это назовем? Фиолетовая слизь? Нет. Да, а если мы будем мешать дольше, возможно, он и не будет липкий. Сейчас мы посмотрим, да, Эрик? Да, но только мы его будем называть фиолетовое варенье. Фиолетовое варенье? Да. Классное название ты придумал. Стоп! Ребята, очень классно! Фу-фу. Это как фиолетовые сопли. Фу! Фиолетовое варенье, я тебя люблю! Я тебя сейчас съем! Вау! Ну что, ребята, такой слайм у нас получился. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Эрик Старбой. Да, мы будем, пишите в комментариях, какие еще вы хотите увидеть эксперименты, и Эрик обязательно найдет и снимет для вас и покажет, да? Да. А сейчас пока! Да, пока. У! Ой. Ребята. Just tell me what to